Отца и Сына и Святого Пятое воскресенье, а с ним и вся седмица, после Пасхи, она же называется неделей о Самарянине, о евангельском чтении. И здесь нам открываются очень важные истины, а именно сразу на первый взгляд не совсем заметны. Во-первых, Христос не гнушается общение с теми, кто, кого презирают. Дело в том, что исторически самаряне заселили территорию Израильского царства, то есть северные земли святой земли, которые отделились период разделения царств после смерти царя Соломона, когда его сын Рабаам поступает необдуманно, слушая совета молодых. И в Писании есть такие слова «Горе вам, если молодые будут господствовать над вами». Отвергает совет старцев, и царство разделяется. У него остается небольшая часть, а большая часть с десятью коленами отходит, откалывается, и создается так называемое израильское царство со столицей в Самарии. Поэтому впоследствии Самаряне, от, именно от города, от этой области, стали называться. И примерно за 600 лет до Рождества Христова уже чуть-чуть больше Ассирия пленяет эти земли, разрушает город и делается переселение народов. А на эти земли заселяются другие люди, которые впоследствии стали называться самарянами. Поэтому евреи, которые после Вавилонского плена вернулись на свои земли, отстроили город и храм, стали презирать этих людей, потому что они не братья им и не единокровные, это переселенцы, причем язычники. Они на как бы почитали Бога Авраама, Исаака, Иакова как Бога этих земель, но и принесли с собой свои верования. Поэтому это была такая смесь, и поэтому Самарянка сегодня говорит с удивлением по Христу: "Как ты?" «Правоверный иудей, просишь от меня, от жены самаряны, не пить, даже не прикасаются самарян». То есть это как люди второсортные. Теперь вы чувствуете, откуда вся вот эта вот гнильца современная. Еще тогда это все было. Кто-то более главный, какая-то нация более важная, какая-то нет. Но все это было. Но на что, что для нас важно, это то, что Христос не гнушается. Ведь христианство открывает нам великую истину. Во Христе нет ни, ни Иудея, ни Элина. Иудеи презирали Элина. Ну, как, как Самаря. Вот, кстати, об этом мы сегодня будем говорить на нашей беседе в занятии воскресной школы. Дело в том, что 12 глава книги Исхода с этого как бы начинается заповеди, которая дается именно еврейскому народу. Сказано, месяц сей будет да, у вас первым месяц. Десятый месяц отделите себе агнцев, 14 его закалите. То есть начало, то есть месяц современный наш, месяц апрель, он должен по повелению Божьему у евреев как бы быть первым месяцем года. И они, евреи, говорят, почему эта заповедь, почему Пятикнижие не начинается с этой заповеди. Потому что оно написано для нас. Это повеление и заповедь народу. Это нам заповедь. Почему оно начинается с сотворения мира, Адама? А ведь Адам является праотцом всех людей, а не только еврейского народа. И они давали такое объяснение что земля вся принадлежит нам. Опять и книжие начинается сотворение сотворения мира, потому что нужно показать, что у земли есть хозяин и он эту землю дает именно нам, а все остальные должны быть нашими рабами. Но на самом-то деле все не так, Бог творит мир. И все начинается от Адама, потому что все в глазах Бога равны. И Ветхозаветная Церковь, Ветхозаветные евреи, иудеи, правоведы не выполнили возложенного на них Богом миссии. Они должны были стать светочем для других народов. В книге Второзакония говорится о том, что Закон этот дается вам для того, чтобы другие народы увидели, какие у вас заповеди, и сказали, какие они прекрасны, пришли и стали бы исполнять. Но иудеи закрылись, сказали, нет, это мое, поэтому не выполнили миссию. А вот после воскресения Христова, когда Господь сказал апостолу, идите, проповедуйте всем народам. Вот христианская церковь с этой миссией справилась по милости Божией довольно эффективно, потому что проповедь Евангелия распространилась по всей вселенной. Апостоли выполнили миссию, а потом уже апостольские, другие проповедники проповедовалось Евангелие, и мир услышал о Христе о той истине, которую Господь возвещал. Так вот, не прикасались то есть от отторжения, а в свою очередь иудеи презирали евреев, потому что какой-то там захудалая провинция, непонятно где, люди необразованные и тому подобное. То есть все вот эти принципы, они недопустимы в христианстве мы слышали из Евангелия на молебне. Господь говорит, сказано око за око, а я говорю, не противьтесь. ставится настолько высокая план в духовной жизни, что сложно даже себе представить. Самарянка находит Христа где? У колодца. Колодец это всегда, это такие стратегические точки, в Ветхом Завете, в древности, потому что это всегда место, куда люди приходили. Водопроводов как таковых не было еще. Там в Риме было, и то потом разрушено. Поэтому все зависело от колодцев. Все люди приходили к колодцам почерпать воду. Но Христос ждет ее у колодца. Колодец и вода – это символ Слова Божьего. Поэтому для нас это некая истина. Если хочешь найти Христа, читай священное писание, углубляйся в него, как вот выкопай этот колодец, и найдешь Христа. Христос проповедует ей. То есть происходит некий диалог. Она в этом человеке видит Мессию. Так оно бывает и в нашей жизни. Без вот этой личной встречи, если ты не познал Христа, не будет никого, никакой духовной жизни. То есть должна произойти вот эта личная встреча, где Господь открывает себя. Когда ты в Иисусе Христе, в человеке видишь Бога. Вот это является некой такой отправной точкой. К этому могут вести очень многие события. Но для нас, что важно, Самарянка его находит и идет проповедовать. Призывает всех. Она не закрывается в себе. Что я нашла и этого достаточно. Она идет и проповедует всем. Говорит, я нашла. Может быть, это мессия. Придите посмотрите. Весь город выходит, как по Евангелии сказано. А потом сами же этой женщине говорят, уже не за то, что ты сказала, мы веруем. Мы сами слышали и убедились, что это Христос. Мыша, помазан, Мессия. Вот удивительно, <как> что те, кто должны были увидеть Христа, не увидели. Как говорит Господь, пришел к своим, и свои не приняли. А чужие, казалось бы, те, которые не должны были распознать, познали Христа. Как это с языческим миром, в который ходим и мы. Это тоже великая тайна. Но Господь даровал нам это великое сокровище, веру плюс веру. Через проповедь, через свидетельство наших родителей, дедушек, бабушек, прадедушек, за их молитвы, за подвиг новомучеников, вера была сохранена на этих землях. И мы имеем возможность войти в это собрание верующих, в Церковь Христов, не лишиться божественной литургии и чаши, и иметь возможность считать Слово Божие. Это великая милость по отношению к нам. Но еще раз говорю, так было не всегда и не всегда так будет. Поэтому ценить, дверь спасения для язычников закрывается. Если тогда она открывалась, то сейчас она закрывается. Это видно, потому что люди не желают найти истину. Люди желают жить в обмане, к сожалению. Людям не интересно. У них свои задачи, свои цели. А о Христе слышать не хочется. Вот в этом трагедия. Если 40 лет назад вы могли взять Священное Писание и выйти на площадь и начать его читать, Вокруг вас, вас бы собралась толпа людей. Просто чтобы послушать. Сегодня возьмите, встаньте. Никто не остановится. Причем еще будут снимать и говорить сумасшедшие. Вот вам разница. Нету жажды к Слову Божьему. Нету жажды к истине. Никому не интересно. А это яркое свидетельство о том, что дверь спасения закрывается. Причем закрывает ее не Господь. Люди сами закрывают. Не хотят этого. А это уже трагедия. Но сегодня мы слышим слова Христа, которые нас обнадеживают. Господь жаждет того, чтобы мы слышали Слово Божие, чтобы мы имели эту живую воду, Его Слово, самих себе, и чтобы из нас эта вода живая истекала и напаяла других. Это проповедь. Не только словами, но и примером собственной жизни. И вот сегодня в книге «Деяний» описывается очень важное. Сегодня впервые то, к чему мы привыкли, оно впервые употребляется. В Антиохии, об этом сегодня рассказывают в книге «Деяний», христиане верующие в Иисуса Христа, называют себя таким именем. То есть до этого не назывались так. Впервые верующие Иисуса называют себя христианами. Именно в Антиохиме стали себя так называть. А впоследствии это стало девизом и гимном. Когда мучеников приводили, они говорили «Я христианин». И за это были мучимы, убиваемы, отсюда открывается. Вот это все пошло оттуда, из Антиохии. После убийства апостола Архидиакона Стефана церковь расходится, не хотят еще, как говорит книга Деяний, проповедовать язычникам, только своим. Но вот этот момент уже переходит. В Антиохии все-таки начинают люди уверовать и называют себя христианами. И так проповедь распространяется по всей Вселенной, по Слову Христа. Поэтому цените, будьте благодарны Богу, что эта истина нам открыта, что мы имеем эту возможность называться христианом, познать Господа, любите Его всем сердцем. А любящий Господа исполнит заповедь, исполняйте заповедь. Углубляйтесь в эти источники, колодцы. Чем глубже колодец, чем тище вода. Чем больше человек усердствует в изучении Слова Божьего, тем больше Господь дает ему. Углубляйтесь, размышляйте, ищите этого чистой воды. Напитайте свою душу божественными словесами. Не пренебрегайте хождением в храм. Не откладывайте на потом исповедь и причастие. Прибегайте к этому как можно чаще. Жизнью и поступками свидетельствуйте, что вы не на словах, а на деле, воины Христов, именующихся христиан. Аминь. Сейчас...